Сегодня у нас тут работа на 2 человека. На этой неделе почему-то на 2 человека очень много овнов попадает. Саша уже здесь. Сейчас будем смотреть этот юнит, что там происходит. Такой вот юнит. Проблема в том, что вот этот моторчик шумит, когда крутится. Сейчас, значит, мы его сейчас будем менять. Чтобы его менять, надо здесь юнит разбирать. В микроволновке чего только нет. Видите, все разбираем и разбираем. Она не выходит. Боковину сняли, верх сняли. Эту боковину тоже все сняли. О, видишь, пошла. Пошла. Вот эти все надо отсоединять. Надо все вот эти провода сейчас отсоединяем. Вот этот контрольный панель, вот это все отсоединяем. Оно, походу, уже... Потому что он мешает. Смотрите, сколько проводов мы отсоединили, чтобы эту микроволновку освободить.